Всем привет! Сегодня ВАЗ-2107 был стук. Сейчас вот свет включу. Вот здесь вот в районе, так сказать, ближе к цепи. Как бы клапанов не клапанов, цепи не цепи. Ну, хороший такой стук. Сейчас покажу вам результат. Вот тут немного подзадраты. Сейчас покажу вот эти вот два рокера. Вот он, распредвал. Как видите, как его съело. Первый кулачок. Тут вообще кусочек отсутствует сбоку. Тут еще как пропилено. Но остальные более-менее. И вот он, рокер. Вот так его чуть-чуть съело. Вот как здесь вот где клапан. Износ он какой большой. Приобрел новый распредвал вместе с постелью. Вот такой вот будет устанавливаться. А рокера тоже под замену. Ну все, всем спасибо, кто смотрит, всем до свидания, подписывайтесь на канал.